Игрушка состоит из самолета на консоли, подставки и, собственно говоря, гироскопа, на принципе работы которого основана работа. Собирается это так. Вставляется консоль, фиксируется на волчок, накручивается шпагат и раскручивается. Самолет набирает высоту. Конечно, звук не реактивного самолета, а больше турбовинтового. Но тем не менее, за счет вот работы волчка он стремится занять вертикальное положение. Вот так работает. Постепенно теряется высота и увеличивается скорость вращения. Прилетели.